Дивіться нас максимально уважно, бо з цього моменту починається найцікавіше. У нас гості, у нас лавіка, у нас Містер Салі, у нас а, у нас ще долари, євро, біткоїни, латкоїни, дідокоїни, докоїни, обмін е -е, заробітки інше. Деньги, деньги, деньги. Да. А, зв'язний актер із а, серіалу «Друзі» працював плотником. Да, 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 да. Да, да, А, чи потрібна українцям криптовалюта про це поговоримо із Максимом Кропишовим, засновником стартапу Fruit Wallet. Я дуже поспішаю, тому що мільйони питань полетіли. Максим Крупышев, засновник к стартапу Fruit Wallet. Это дополнительный гаманец для біткоїнів, тобто то, наипопулярнейшую электронную электронной Скажи вообще, в чем, ну, главный на самом деле плюс этой криптовалюты? Главный ее плюс, что она никем не контролируется. То есть а, это какие-то? Ну, этим же можно и пользоваться? Тут так этим как бы и пользуемся. Но это скорее плюс перед всем, что есть, что кто-то контролирует. Возьмем, например, доллары. Да? Их печатают в невероятных количествах, да? таким образом ну, размывая твои 100 долларов, которые у тебя есть. То есть, когда они одни из миллиона, это одна стоимость, а ну, если твоя бумажка одна из двух миллионов, это уже как бы, ну, другое количество. Ага. Почему золото круче, чем доллар? Потому что золото никто не может допечатать. Потому что оно блестит. І <реш> да. Чиста дівчача відповідь да, за Ну, з біткоїном. Та ж ситуація, що і з золотом, але віртуальне. Слухана. Ну, а хто контролює, що дійсно обмежена кількість біткоїнів? Я зараз піду також над рукою. Ось поясни саме цю механіку. Як за цим спостерігають, що не інфляція, що немає інфляції з біткоїнами? На самом деле есть просто определенный скрипт, который запущен сразу на всех компьютерах. Да, это ну, определенная программа. Запущена на всех компьютерах, эти все компьютеры друг с другом общаются. И как только кто-то из компьютеров пытается обмануть систему, все остальные ему говорят, ты, ты обманываешь. Давай выйдем на волосы и попытаемся, чи, кто знает, знает про криптовалюту. Что такое, кто такой этот криптовалют? Знаешь ли ты, что такое или кто такие биткоины? Биткоин. Битховен. Битховен? Да. Без понятия. Не знаю, что это с мясом связанное. <свят> что-то про мясо. У <свят> меня с битбоксерами каким-то. Игровое какое-то. Люди чем-то занимаются специфическим. Ну, а так электронная валюта, типа что-то. Валюта? Можно, насколько я знаю, на деньги потом как-то вывести. Сколько может стоить один биткоин? Без понятия. 20 баксов. Пару сотен. 10. 12, 15. 50 копеек. да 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 Эх, как видите, про биткоины знают немногие. В основном ассоциация идет у людей почему-то с мясом. Удивительно. Ну, давайте, мы в результате что в Калифорнии уже открываются специальные боксы, где можно обменять эти биткоины, або же там что-то оплатить, так, банкоматы. У Китая, наоборот, забороняется. А У Украины, как ты вважаешь, все-таки будет введена подобная валюта? Ну, в Украине пока никто это не регламентирует, да, но уже в Киеве продаются машины за биткоины, уже в Киеве можно взять телефон в аренду за биткоины, э, в Киеве можно заплатить в кафе биткоинами, в Киеве можно получить зарплату биткоинами. То есть, ну, мы в какой-то степени уже развиваем это дело, и идет достаточно неплохо. В Киеве есть достаточно Большое количество разработчиков, которые работают над биткоинами. Есть компании, которые зарождаются в Украине, а потом переезжают в Штаты работать в этой сфере. Биткоин на самом деле крайне ликвиден. Обменять его на доллары, либо на гривны не составит труда абсолютно. То есть это можно сделать просто по гугли. А раптом есть такие хакеры, которые взломают твои рахунки и вытянуть гроши из команды США, и плакалые грошики. Дело в том, что есть такое понятие, как кошелек. Да, кошелек ⁇ это некий твой номер, да, на котором числятся твои биткоины. Самого биткоина не существует. Вся система биткоина ⁇ это бухгалтерская книга, назовем ее так. А -а -а. Это просто книга, в которой записано, кто кому сколько передал. И э, твой кошелек ⁇ это всего лишь возможность от имени твоего номера отправить кому-то деньги. А вот это вот от имени решается неким ключом, который есть только у тебя. Поэтому тот, кто украл у тебя этот ключ, а это файлик, по факту, это действительно файлик. Тот, кто украл у тебя этот файлик, он владеет твоими биткоинами. О, боже. Как Вы в мире биткоинов, то Наши друзья. великі очи. Мы в шоке. Так, а, у нас есть шанс, есть час для того, чтобы быть из этого шоку и а, подготовиться до следующей нашей студии. Та найцікавіші питання нас брати, и мы побачимося с вами уже за 55 хвилин. Правда ж? Будем разбираться, когда же и куда исчезнут а, навсегда вообще из мира бумажные деньги. И слышится только электроны. Еще знаемся про зерок, которые прошли дуже нестандартный, это важкий шлях до своей зерковой а, до зеркового Олимпу и не только. Давайте нас на М1. Это стартап шоу.